и вот этот подраздел, который назывался «О стуках и звонах», мы поняли, что, собственно, стуки, звоны, неважно, как они, чем они делаются, стуками ладонями в виде хлопка или постукиванию по колокольчику или по каким-то предметам. Помним, что в этом могут участвовать орудия мага, то есть там же может быть и пентакль, и чаша, и жезл, и меч. Все они могут друг с другом взаимодействовать, либо с руками мага. Все это для фиксации какого-то определенного действия. Также важно и число стуков. Они перекликаются с самими сефирами, каждый из которых соответствует определенное число. Это также можно включать в свой ритуал.